посмотрим, как забирает мусоринки. Смотрите, он штукой загребает. Сейчас он развернется. Видно будет еще раз. Видите, мусор. Все очистил. Не всегда бывает с первого раза очищает, а тут, смотрите, все сразу забрал. И берет очень узкие полоски, соответственно, успевает все утянуть. Даже если как бы с первого прохода не взял, то со второго он заберет. И очень здорово вот этой метелочкой все подгребает тоже.